Хочу ответить на вопрос одного сидящего здесь мужчины, который э, с такой уверенностью говорит о том, чего он не видел, не слышал и не знает. Я предлагаю этому мужчине сесть и поехать туда, где был я, и встретиться нос к носу с российскими войсками, с которыми мне пришлось при выходе из Иловайска воевать. Костромская бригада ВДВ и Ульяновская танковая дивизия. И таких здесь не в, един... не в едином числе. Понимаете? И э, вспомнить, я знаю, что человек пожилой, вижу, что человек пожилой. Я тоже человек Советского Союза. Я за советскую армию тельник на груди рвал. И знаете, мы очень хорошо говорили о тех, у вас мэр города э, вешает себе ордена за то, что он служил в Афганистане. В Афганистане он служил в чужой стране. И практически был милитаристом. Понимаете? Я тоже зацепил чуть-чуть Афганистана. Не в самом нем, я был в Средней Азии. В Таджикистане помогал нашим войскам служить в Афганистане. Даже боевые награды имел, которые мне потом пришлось выбросить вместе с 12 моими товарищами из-за того, что нам военком сказал, мы вас туда не посылали. И в моем военном билете написано, выдан за минутерьенова. Вот так относилась советская родина к бойцам, к которым себя относит ваш мэр. А я воевал за свою страну, за свою землю, надо... за Украину. Воевал с российскими войсками, которые пришли ко мне, как враги, убивать фашистов. Вот сейчас перед вами сидит фашист, разговаривающий на украинском языке, бандеровец, который кушает утром детей, насилует женщин и убивает мирное население. И это все говорится о человеке, у которого пятеро детей. Пятеро, между прочим. У вас сколько, можете мне сказать? У меня семеро. Да. Семеро? Семья, это семья. Ага, все. Вот у меня пятеро детей. Старшему 23, младший 7 лет исполнится 18 октября. Моего сына, ДНРовцы, держали почти двое суток в подвале обл. администрации, в то время, когда я уже, уже ушел в батальон Донбасс. Только за то, что он сказал «Слава Украине, героям слава» и пел гимн Украины. Мой сын не сдался. Вчера он вернулся из Прибалтики после реабилитации, ходит еще на костылях сын и зять. Он сказал, Донецк – украинский город. Я жил в Украине, и я хочу жить в Украине. Ему 23 года. Он является ровесником нашей демократии и нашей свободы. Но эту свободу все время хотят задавить. Понимаете, у нас вот этот совковый менталитет никак не хочет уйти из голов наших людей. Сейчас на нашей земле агрессор. Этот агрессор, тот, который должен был бы быть другом, старшим другом, это Россия. И как это скрывать не будут, это скрыть невозможно. Потому что десантников российских меняют на наших пленных. И смешно слушать объяснение президента такого великого, такой великой страны о том, что они заблудились и случайно попали на нашу территорию. Вставайте, друзья, вставайте. Давайте встанем вместе и сделаем то, что мы должны сделать для нашей страны. Сделать ее свободной, сделать ее честной, сделать ее открытой, правдивой. А самое главное, сделать ее такой красивой, чтобы все хотели приехать и посмотреть на эту страну.